вставил две иголки, в конце там 0,6. Прокрутилось. Соответственно, аналог по длине. Он касается дна. И даже вот это Придавил один в один. поплавок зафиксировал дополнительно. Такой насос. Это просто эпопея. Всем привет! Сегодня я немножко поснимаю мою очередную возню с бензонасосом на машине Toyota Carina ED. Раньше я ездил, вообще не знал никаких проблем, не слышал насос, вообще не слышал. И в какой-то момент он у меня начал гудеть. Мы съездили на этой машине в Беларусь, туда-обратно. И я уже такой понимаю, что уже перед машиной стыдно. Надо наконец заменить просто бензонасос. И это обычная проблема, когда просто берут там на 340 тысяч, хотя у меня вряд ли оригинальный стоит. Купил насос, Масуму поменял, все четко, тишина. То есть при включении зажигания он не гудит, как там у Калина, например, подкачка идет. То есть в этой Тойоте он должен включаться только там при прокрутке стартера или уже когда двигатель работает. У нее стал появляться звук, при включении зажигания он начал крутиться. Еще в прошлом году менял реле. Одно реле стоит в общем блоке под капотом в цепочке питания бензонасоса. Другое реле прям специализированное для бензонасоса стоит вот здесь. Я его заказал с разборки, купил. Вот оно так выглядит, оно около ЭБУ. Это я, по-моему, купил, или это мое родное, другое стоит там. Сейчас я проверил, они симптоматика одинаковая. То есть все включается, все работает. И сейчас, что ни странно, он не включается у нас при включении зажигания. Но я все равно решил поменять насос на Масуму обратно. Сейчас покажу просто. У нас есть в диагностическом разъеме клеммы FP и B+, то есть это батарейка на fuel pump. Замыкается, и он при включении зажигания тоже начинает гудеть. Но фиг с ним. Поменял, кстати, я за это время и топливный фильтр, который под капотом. Снимал его, смотрел, какое давление, чисто вот так визуально небольшой фонтанчик пустил. Но не знаю, насколько это правильно, но мне показалось, что давление там херачит очень хорошо. Вот, потом снимал крышку. Сейчас вам покажу. В принципе, давайте на камеру сделаю замер. То есть здесь я открыл вот эту небольшую крышечку еще дополнительно. Вставил две иголки, потому что здесь все прорезинено. Убедился, что есть контакт между контактами. Сейчас вставлю. 14:07. Получается разница там 0,6-0,7 вольта примерно. Спросил у чата GPT, и он говорит, что от 0,5 до 1 вольта допустимо. Открывайте пробку бака, чтобы не было давления. Вот, иначе можно лишнего бенза вылить. Так, обратку снял. Там почти ничего не вылилось. Другой важный момент — это вот этот штуцерный разъем на 19 ключом и на 13 надо откручивать. Я взял просто разрезной, накинул, там 14, не 13. Я его вот так накинул и стянул еще струбциной, чтобы не сорвать, потому что он очень тяжело шел. Ну вот я их стравил, и получается видно, что внутри ключа головка прокрутилась, гайка прокрутилась. Вот поэтому с этими штуками, если их там 10 лет, а то и больше не меняли, то лучше, конечно, перебдеть и стянуть. Штуцерный ключ нормально купить. Рожками редко хорошо откручивается. Ну, на моей практике. Все, получается, все держащие элементы снял. Сейчас можно доставать. Сейчас я это сделал буквально за 5 минут, но первый раз снимал очень тяжело. То есть вот сейчас мы ее... И запах уже в салоне появился соответствующий. Ну, несмотря на то, что крышка уже ржавая, в целом все остальное, вот эта резинка мягкая, эластичная, сейчас сниму, покажу. Фильтр новый, но это я в прошлом году поставил. Поплавок укрепил, чтобы он не вибрировал, потому что тоже на него были какие-то подозрения. Вот эта резинка тоже как новая. Насос вот этот старый, единственное что. Сейчас поставлю Масуму и обратно все это упакую. Сейчас буду ставить, на которую уже ездил, но она тоже шумела, только по-другому. Масума, она как бы полный аналог, по длине тоже совпадает. МПУ 105, если кому интересно. Там я знаю, что еще бывают тонкие
Клеммы и толстые. Здесь не видно, наверное. Состояние резинки, которая там стоит, она мягкая, не дубовая. Собираем, вот так она стоит. Берем всю станцию. Не знаю, может быть в этом датчике проблема. Кто в курсе, можете написать, чем чревато, если он из строя выходит. Она не упирается никуда, то есть все размеры здесь штатные, ничего не резал, резинка тоже штатная. Никаких там жестких вибраций нет. Вот сейчас буду обратно ставить. Момент. Может быть, вот то, что видно сейчас, фильтр, он касается дна. Может быть и в этом причина. Вот это уже интересно. А раньше как он не касался? В общем, да, есть подозрение на то, что вот этот фильтр грубой очистки задевает бак или своей даже вот этой пластиковой частью, потому что это самая нижняя часть. Резинка чуть-чуть повыше. Сейчас я, наверное, все подключу, но не буду ее закручивать до конца. Возможно, также подъемчиком немножко буду делать, смотреть, если он будет сильно вибрировать. При зажигании, кстати, он не загудел. Вот я его поднимаю нормально, придавил, поднимаю, придавил. По-моему, в этом дело. Надо подумать, что с этим можно сделать. Короткое включение. Неделя, наверное, прошла после последнего фрагмента видео. Наверное, километра 200-300. Гудит. В итоге заказал фильтр родной. Но это тот, который у него в багажнике, оказывается, лежал. Потому что я заказал на Экзисте с таким же номером. И мне пришел один в один вот этот. Со ступенькой. Вот для сравнения эти два фильтра. Вот, собственно, на этом фильтре. Он, кстати, очень тяжело заходил. Вот, но нижняя точка — это все-таки резинка, а не эта пластиковая штука. Хотел вырезать прокладку из покрышки, из камеры грузовиковой старой. Но потом задумался, что пары бензина и сам бензин, они ее будут разрушать. Появятся трещины, появится запах. И решил все-таки потратиться, купить вторую такую прокладку. Поставлю ее второй, чтобы поднять крышечку немножко. И от низа бака поднять сам насос. Прошло энное количество дней. Я в итоге заказал прокладку. 1500 рублей стоит оригинальная тойотовская прокладка. Мне сначала показалось, что она меньше, чем у меня. Я ее даже не вскрывал на всякий случай. Но оказывается, она один в один. По толщине миллиметра 3. Если сравнить ее со старой, ну, может, старая миллиметр потеряла. Так что простой замены здесь не обойтись. Есть такой момент, как задевание стенки при различном состоянии бака. То есть, когда там создается небольшой вакуум, возможно поднятие стенок, сжатие стенки бака. Но это чисто мои гипотезы, я не уверен. То есть бак может немножко деформироваться и сетка ближе становиться к дну. Но я в итоге решил, как сделать. Я сейчас поставлю вот здесь, за место старой поставлю новую прокладку. И к ней же, отрезав вот эти ножки, второй проложу вот эту. Герметичность должна остаться, но насос на 3 мм поднимется выше. Я понимаю, что 3 мм это может быть лишние там 2 литра дна бака, но я прям на пустом баке никогда не езжу. Так, я уже в машине. Еще важный момент. Открывайте пробку бака, чтобы не было давления. Вот, иначе можно лишнего бенза вылить. Я иногда забывал и выливалось гораздо больше. Вот так это выглядит. То есть я той же стороной, там же, где были вот эти усики. Вот, сейчас буду ее вставлять. Разница, наверное, миллиметра 2 будет в высоте, если без нее. Можно и без старой собрать, но я практически уверен, что он будет лежать. Я уже не знаю, сколько раз разбирал эту топливную станцию, что мне уже надоело. Хочу сразу с запасом сделать. Все.
Все, закрываем, протягиваем по кругу, вот так вот, по одному, чтобы плотненько легла. Понятно, что на двух прокладках она более мягкая. Соединение можно будет проверить потом на вакууме из-за крышки бака, потому что у меня крышка плохая, походу. Там по мере опустошения бака создается вакуум. Вот, поэтому сначала так как раз проверю, насколько я герметично здесь уплотнил. Короче, я отчаялся. Все равно на двух получается шумно. То ли у меня уже какая-то паранойя. Попробуй на одной сейчас собрать, на новой. А может это и насос. Или еще один насос попробовать. В общем, оставим по заводу, но с новой прокладкой одной. Ладно уж. Там будем смотреть на поведение. Может действительно это насос. Кронштейн, может кронштейн погнут. Я уже заманался. В принципе. Насос качает, машина едет. Лишнее. Никогда такого еще у меня не было. Не стояло все по заводу. Так, проверяем еще. Никаких люфтов. Может вот этот датчик, кто скажет? В принципе, приветствуются комментарии, опыт. Вот так она у меня выглядит. То есть, вот в эту сторону она немножко под вот таким углом стоит. И получается, что насос перпендикулярен. Крышка немножко под углом вот так стоит. Такая конструкция бака. Кронштейн не похож на то, что погнут. Как будто бы в нужном положении. Здесь все плотненько. Здесь натянуто. Поплывок зафиксировал дополнительно. Что еще надо? Уже не знаю. Напряжение мерил. Высовываю. На одной новенькой, оригинальной прокладке. Все собрал в стоке, как должно быть. Какие-то дополнительные звучки. Все-таки, наверное, надо еще один насос попробовать. Может, дело в Масуме. Но когда я стоял предыдущий насос, там даже когда нажимаешь на какие-то электрические приборы, там даже аварийка, он проседал. То есть было слышно, как он гудит. И в момент щелкания нагрузки он проседает напряжение на нем. Так что есть еще смысл попробовать другой насос. Это просто эпопея.